Всем привет! Вы на канале Новости Казахстана. Не забудьте поставить лайк и оставить комментарий. Заместитель генерального прокурора РК Асет Чендалиев сообщил о численности организаторов январских беспорядков. Большинство преступников январских событий также участники, их около 700 человек, все они подлежат амнистии. Не подлежат амнистии около 20 человек, которые являются организаторами, заявил Асет Чендалиев после пленарного заседания Сената. В связи с этим мы решили уточнить у замгенпрокурора, относится ли Кайрат Кудайберген к разряду организаторов массовых беспорядков. Ему предъявлены такие обвинения, сказал Асет Чендалиев. При этом он также сообщил о том, что амнистии не подлежит Арман Джумагильдиев, известный как Дикий Арман. Ранее парламент страны принял закон РК об амнистии. Согласно этому документу, под действие амнистии подпадают около 1,5 тысячи человек. При этом не подлежат амнистии лица, совершившие террористические, экстремистские, коррупционные преступления, государственную измену, организацию массовых беспорядков. За исключением случая совершения этого преступления несовершеннолетним, пытки, преступления против половой неприкосновенности несовершеннолетних. Напомним, бизнесмен, теперь уже бывший депутат Маслихата города Алматы, Кайрат Кудайберген был задержан за призывы объединиться вокруг Дикого Армана во время январских беспорядков. В свою очередь, Арман Джумагильдиев проходит подозреваемым по 3 статьям Уголовного кодекса РК. Незаконное приобретение огнестрельного оружия, участие в массовых беспорядках, сопровождавшихся насилием, погромами, а также незаконное лишение человека свободы, которое повлекло по неосторожности смерть потерпевшего либо иные тяжкие последствия. В конце сентября журналист Михаил Казачков сообщил, что криминальному авторитету предъявили новое обвинение. Его подозревают в организации преступной группировки, действовавшей под контролем бывшего руководителя КНБ. На этом у нас все. Подпишись на наши новости, самые интересные видео, а также сотни комментариев казахстанцев в твоей ленте.